Нарушения санитарно эпидемиологического законодательства имеются. Я бы расценил грубые нарушения. Самое значимое, на мой взгляд, это то, что, по сути дела, к приготовлению продуктов допускались лица, не прошедшие все так сказать, медицинские инстанции, которые необходимы, то есть не имеющие санитарных книжек. Студенты. Определенные меры руководством техникум принимались к обеспечению, скажем так, санитарной безопасности. Но эти меры явно недостаточны, это видно и по результату. Исходя из этого, ну, наиболее вероятным представляется вывод о том, что вот эти печальные последствия наступили именно в результате ненадлежащей организации питания учащихся. Организация, соответственно, лежит на руководстве данного учебного учреждения.